Знаете такую приказку? Поганый той солдат, который не мечтает стать генералом. Так вот, что-то мне кажется, что в ближайшее время на России будут сплошь поганые солдаты. Бо мечтать стать генералом, это, ну, что, ну, чтобы что, шо, чтобы куда? Это ж до первого самоката. В Москве убили начальника войск РХБЗ генерала Игоря Кириллова. Это он рассказывал о биолабораториях с боевыми комарами. Игорь Кириллов самый высокопоставленный военный, которого ликвидировали в тылу. И что? Ну, наверное, чувак все-таки прав был? Давайте отак, чесно це признаємо. Його ж бойовий укусив, да? які гляньте у нас, які взагалі навіть зимою не сплять, в спячку не падають, в берлогу не ховаються. І отак чувак і став жертвою собственних же видумок. А розказував би людям про якісь там цвіти, морожене, напевно, і далі був би жив. Розказував би далі свої сказки, жаль, ми їх далі не почуємо, бо ну, от інтересно було б все-таки узнати, а чим ми тих комарів таким кормимо? что они, бачите, они даже не пешком ходят, они на самокатах ездят. По данным Следственного комитета, самокат стоял у входа в подъезд жилого дома. Эту версию подтверждает и источник украинской службы BBC в СБУ, который заявил, что подрыв Кириллова – результат спецоперации СБУ. По его словам, самокат был взорван, когда генерал с помощником заходили в подъезд. Не, ну жалко ее все-таки. Жалко. Вот так давайте, ну чисто по-человечески признаем. Ну жалко же. Да? Сколько пользи ще всякої могли би поїміти. А так, ну, угробили такий хороший самокат, якого-то абсолютно нічого генерала. А я вам давно говорив, що от ці електросамокати це дуже така травматична і небезпечна штука, особливо на льду. А ще скока ще вас просить, да вивчить нарешті українську мову. Якби ви її знали, ви б одразу замітили, що слово самокат воно складається з двох слів. Само і кат. Кат. Палач, по-вашему, сам себе палач. Так что даже не пытайтесь втянуть нас в его личную никчемную жизнь. На брифингах Игоря Кириллова, в том числе транслируемых Минобороны РФ, генерал заявлял о том, что в его распоряжении имеются документы, доказывающие работу военно-биологических программ США и их союзников по НАТО на Украине. Также он заявлял, что на Украине создавали компоненты биологического оружия, что американское военное ведомство экспериментировало населением Украины, оценивая его устойчивость к заонозным инфекциям. В августе 2024 года Кириллов отметил, что США готовятся к новым пандемиям и ищут мутации вирусов. Он подчеркнул, что приоритет направлениями являются создание вакцин и препаратов, способных нейтрализовать вирусы и их генетически измененные варианты, а также внедрение передовых технологий в биологическое производство. Не раз Игорь Кириллов заявлял о планах Украины создать грязную бомбу и поддержки этого процесса со стороны США. нее самого хотя бы чистой бомбою было. Да, бо я даже не знаю, кого поинтересоваться. По их версии, это было СБУ. То есть мы свое слово сказали. СБУ. Вам на У. Убийство генерала Кириллова в Москве раскрыто. И снова Украина и мигранты. Следственный комитет заявил о задержании гражданина Узбекистана 1995 года рождения, подозреваемого в совершении теракта, в ходе которого вчера в Москве погиб генерал Игорь Кириллов и его помощник офицер Илья Поликарпов. Задержанный доставлен к следователю. С ним проводятся следственные действия. В ходе допроса он пояснил, что был завербован украинскими спецслужбами. Ну, пока что все выглядит довольно-таки правдоподобно. Узбекистан, он же тоже на У. А СБУ это союз бандитов Узбекистана. И знаете, как на диверсии нанимают? Сейчас я вам расскажу. Значит, подходят до тебе на рынке, агенты под прикрытием. Ну и там слово за, слово мол, а почем рис? А, а кругленький почем? Ну давай ты килограммчик, лизут в карман, типа за деньгами. И такая раз, опа, и так документы вынимают, корочку. Да, Колян, люби. Любить, які, які угодно. Це ж узбек, чесно кажучи, що він по-русски навіть читати не вміє. Да? От вони йому і представляються. Так, мало так. Ми, значить, українські спецслужби. Чи не хочете ви, судар, завершити теракт? Який же узбек після такого відкажеться, ну після того, як його сударем назвали. Да? Ну, як на мене, всі доказательства на ліці. Бывший советник президента по IT Герман Клименко замечает, вменяемый наемный злодей, понимая все это, на подобное преступление не пойдет. Согласится лишь дурак, человек с плохим образованием, неосведомленный в реалиях времени и пространства. Нет, идейный террорист, имеющий личные мотивы, рискнет, даже пойдет на самопожертвование. Но тут мы же явно видим просто наемного исполнителя и дурака. А я вам что говорю? Дурак полный. Ни образование, ни Ну на кого еще мы могли нанять? И цей по их версии дурак пошел довольно таки запросто замочил одного из их самых главных пропагандистов в погонах. Ну дурак же, без грамоты. Ну и поручили мы ему вот такое, ну как дураку, знаете. По их заданию он прибыл в Москву и получил самодельное взрывное устройство. Он разместил его на электросамокате, который припарковал у подъезда жилого дома, где проживал Игорь Кириллов. В целях наблюдения за местом проживания военнослужащего им был арендован автомобиль каршеринга, где он установил камеру видеонаблюдения. Съемка с этой камеры транслировалась организатором теракта в онлайн режиме в город Днепр. После того, как поступил видеосигнал о выходе военнослужащих из подъезда, взрывное устройство было дистанционно приведено им в действие, говорится в сообщении Следкома. Відомо, все-таки правда. Вони просто там одразу на місці преступлення обнаружили отакі кабель, який йшов від е, самоката прямо в місті Дніпро. А з тієї сторони кабеля там рубильник просто поставили. Ну, дураки, ж, що з них взяти. Вони б через цей кабель, бойового гусака запустили, чи що там у нас ще є. Просто у автора цієї басні уточнити вже в силу причин не вийде. А у його колег там не так густо з фантазією. В Минобороны сообщили о 240 найденных в биолабораториях Украины патогенах. В четырех биолабораториях Украины, обследованных российскими специалистами, обнаружили 240 патогенов опасных болезней, сообщил начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Игорь Кириллов. Ноги! Ноги! Перед входом помещения просто надо вытирать и все. Туди там никаких патогенов никто не найдет. А так, ну да, конечно, считаешь, что это свинство, с нашего боку. У нас 240 готовых патогенов, натренированных на самых злых боевых комарах. А мы на дело то узбека на самокате пускаем. Это нормальный по-вашему патоген, да? То вам, оказывается, в наших биолабораториях надо самокаты было шукать и узбеков, и учиться их соединять. А вы, я ну, не понимаю, что вы там шукали. Кириллов предупредил о провокациях Киева с химоружием. Киев готовит провокацию с целью обвинить Москву в применении в ходе спецоперации отравляющих веществ. Об этом заявил начальник войск радиационной, химической и биологической защиты вооруженных сил РФ Игорь Кириллов. В целях содействия киевскому режиму в июне 2024 года две группы сотрудников украинской спецслужбы общей численностью более 40 человек прошли обучение по отбору проб для документирования фактов применения отравляющих веществ на базе химико-технологического центра в Гааге. Стало известно, что в июле и сентябре 2024 года техсекретариат поставил на Украину две партии средств аналитического контроля, рассказал Кириллов. Я опять не угадал. Не Киева, Душанбе, я... вещество не отравляющее, а взрывающее. И не в Гагу, куда ему, конечно, самое место было бы, а в Москву. Но если бы всем сказанном была хоть какая-то правда, то это получается, что группе из узбеков у нас сколько у нас? Две? А значит, что их генералам рано прекращать сраться, кому-то еще там комарик прилетить. да? Одним можем успокоить. Каждый из вас получит предупреждение вовремя. Мы, в отличие от вас, играем в честную игру. Генерал Кириллов был законной целью Украины. Обвинение РФ – безосновательная редакционная статья The Guardian. Причем буквально накануне СБУ заочно предъявила генералу Игорю Кириллову обвинение в массовом применении запрещенного химического оружия. Согласно данным официального Киева, более двух тысяч военнослужащих были госпитализированы из-за применения россиянами химических веществ, а трое погибли. То есть наших, если за эту операцию и ругать, то только за то, что так долго тянуло. Бо цей черт, он же ж, ну, не сбудунав свои фантазии, выдумывал. Він описуючи наші фейкові плани, він просто брав і описував свої реальні плани, свої реальні художества, за які його сейчас намагаються приподнести як якусь ну невинну жертву. Россия поднимет вопрос об убийстве Кириллова на заседании Совета Безопасности ООН, заявил первый зам преда при Всемирной Организации Дмитрий Полянский в Телеграм-канале. Мы обязательно поднимем вопрос о теракте в отношении Игоря Кириллова на запрошенном нами на 20 декабря заседании Совета Безопасности ООН по поставкам западного оружия на Украину и их влияние на перспективы мирного урегулирования кризиса, сказал он. Как подчеркнул дипломат, ответственные за это преступление должны понести заслуженное наказание и подвергнуться осуждению со стороны международного сообщества. Так уже Понесли наказали, про що ж якраз, от, і, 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 от, я не пойму, А при чому тут поставки западного оруження, які ви ліпите, куди не попаде. Ви зараз будете треба, щоб запад перестав нам самокати поставляти. Ну, то не проблема. Ми якогось узбека, там, який піде самокат в Яндекс доставки стирить. І все. А, і, о, дивіться, ще краще. Ви ж зараз в ООН підете, так? Да? Слушайте, можете там, ну так, при случае у Гутериша спросить, он, когда в следующий раз поедет Путину жопу целовать, может, он, ну, собой там пару самокатиков прихватит? Нет, за, за бабки не бесплатно же. Мы ж. Мы же правила знаем. Захарова заявила об исполнителе и заказчике теракта против Кириллова. Захарова также раскритиковала реакцию ООН на теракт и назвала его свидетельством продажности со стороны Всемирной организации. За продажность тут ничего не скажу, вам лучше знать. Да, ми ж тільки догадуємося, на яких умовах генсек ООН на ваших корпоративах там на подтанцовках работает. Так А зараз що? Бабла зажали їм підсипати, да? щоб вони за вашого пропагандона показательно так поплакали. І вони зараз зі злості на кого... Да і завжди на, на мігрантах іграються. Яких там по яких підворотнях наловлять і їх. Ну, злость на ком теж треба согнати. пора вводить. Миронов объяснил, для кого нужна смертная казнь. Партия «Справедливая Россия» настаивает на возвращении смертной казни в России. Так уже работает. Че ты кипишуешь, справедливый ты наш? Напомнить? Ну там Дугина, Кива, Татарский. Или в принципе, что так далеко лазить? Можем по свежим казням пройтись. Разве так хочете. Венкор Котенок. Только на прошлой неделе был убит заместитель генерального конструктора КБ Марс Михаил Шацкий, который занимался разработкой крылатых ракет. А в Донецке взорвали начальника Еленовской колонии ДНР Сергея Евсюкова. Это серия. До этого Максим Фомин, Дарья Дугина, Илья Кива, покушение на Захара Прилепина и другие. Спецслужбы противника чувствуют себя на территории РФ и прежде всего в столице и мегаполисах практически безнаказанно. Они рыскают, имея возможность выбирать жертву. Цель это беспредел. Не, чувак, беспредел это то, что началось 24 февраля. 2022 року. -го і що ваші убійці, у яких там копита полокать в крові, думали, що вони відпоследствиї десь відсидяться, сховаються. Ні, ми ну, ми можемо продовжити грати в цю увлекательну ігру. Ви ховаєтесь, ми випускаємо наших бойових комариків, вони вас знаходять. і кусь, кусь, Хто там? давайте, Хто там следующий? Де той солдат, який мешкає стати генералом? Просто имею в виду, що твій комарик вже десь жужить. Жужи, жужи, даже когда ты его не чуешь.